Влюбляйтесь в Его присутствие. Об этом я буду проповедовать. Я не буду говорить долго, я только буду полчаса говорить. Влюбляйтесь, братья и сестры. Хотя бы, чтобы себя сохранить, и своих детей сохранить. Вот, как это делать? Нам надо прибегать к тому, кто сильнее дьявола. А единственный, кто сильнее на сегодняшний день дьявола, это только Бог. И только Его присутствие, в Его присутствии мы можем найти покой и утешение. Поэтому церковь, я ободряю вас сегодня, я вам хочу передать эту проповедь. Давайте целенаправленно укрепим и будем укреплять наши отношения с Отцом. Если мы не построим башни Божьего отношения, башни Божьей защиты, через интимное отношение с Ним, через близкое отношение с Богом, мы не заметим с вами, когда мы, будущие верующие, запустим эти информации, когда мы попадем под эти влияния, Потому что мы живем в этом обществе. И единственный способ, как себя сберечь, и себя защитить, и охранять, и свою семью, и близких, это через максимальное приближение к Богу. Максимальное отношение, теплое и близкое отношение с Богом. Просто влюбляясь в Его присутствие. Что такое присутствие Божие? То, что у нас сейчас идет здесь, это присутствие Божие. Как хотелось бы, чтобы это присутствие Бога, как мы сейчас имеем, чтобы это было везде на Украине. Вот когда это присутствие Бога, которое у нас пока в основном в наших домах, и пока у нас здесь в церкви, если мы сможем отсюда в церкви принести на улицу, отсюда принести присутствие Божие, но не только на улицу, на рабочие места. Если мы сможем принести присутствие Божье отсюда, если мы сможем его принести не только на наши рабочие места, не только на улице, если мы сможем сделать наши дома и наши квартиры места Божьего присутствия, то, безусловно, мы повлияем положительно на тех людей, с кем мы сталкиваемся. И мы очистим воздух. Потому что воздух ощущается или наоборот становится грязным именно теми информациями, которые кто или иной человек несет. И, братья и сестры, если нас много, как верующие, то как дьявол несет свою информацию, то таким же образом мы должны нести противостояние, противостать эти негативные информации дьявола Божьей информации. Екклесиаст, 8 глава, Екклесиаст, 8 глава, 3 стих, 3 и 4 стих. Екклесиаст, 8 глава, 3 и 4 стих. Не спеши уходить от лица его, и не упорствуй в худом деле, потому что он, что захочет, все может делать. Где слово царя, там власть. И кто скажет ему, что ты делаешь. Вы видите, 4 стих говорит нам о том, что это место Писания говорит о царе. Екклесиаст 3 глава, 8 глава, 3 стих. Не спешит уходить от чего? Скажите это все церковь. Не спешите уходить откуда? Сзади, я не слышу ваш ответ. Не спешите уходить от лица его. Не спешите уходить от лица его. Конечно, здесь речь идет о царе. И кто-то может говорить, что может быть речь идет о царе, человеческий царь, обыкновенный царь. Но здесь Библия, мы также знаем, что царь есть Бог. И речь идет также здесь о Боге. Библия говорит, не спешит нам уходить от присутствия Бога. Алло? Потому что присутствие Бога, она действует как сол. Вы знаете, что сол, кроме того, что сол солит пищи, что и какую роль еще сол делает? Сохраняет от растления, да? Хранит. Сол сохраняет от разложения вещей. И таким же образом действует присутствие Бога. Мы с вами
не знаем, насколько сильно может действовать присутствие Бога. Вы знаете, присутствие Бога, который здесь сейчас в этой церкви, поэтому пока мы здесь в этом присутствии, кто может свидетельствовать о том, что он себя чувствует лучше в церкви, когда он приходит? Кто может свидетельствовать о том, что поменьше плохих мыслей, когда ты в церкви? Поменьше, всякой гадости, когда ты... Потому что мы в присутствии Его. Присутствие Бога, это работает как охрана, как защита. Как соль хранит от разложения, так присутствие Бога хранит и защищает людей от разложения. Вот почему каждый из нас должен побольше и почаще молиться и наполнить его дом. Каждый дом, в каждом доме мы должны молиться в своих домах хотя бы 2 часа в день, каждый день. И наполнить наш дом, наполнить атмосферу своего дома присутствием Божьим. Поэтому каждый из нас, братья и сестры, мы должны приобретать кассеты, аудиокассеты, музыку, христианскую музыку или проповеди. Чтобы даже когда нас не будет дома, когда мы уходим из дома, чтобы играла постоянно кассета, чтобы играла постоянно проповедь и в машине нашей, и в нашем доме, чтобы очистила, чтобы Божье присутствие наполнило наш офис, наш дом, нашу квартиру постоянно. Вы понимаете меня, да? Допустим, недавно женщина, которая приходит к нам домой, чтобы исправить речь нашего сына. Она сосед, она живет на нижнем этаже, и она приходит, чтобы работать с Фаресом, и с Зоей, чтобы логопед, чтобы исправить речь. И вот эта логопед, она меня видела однажды, когда я пришел, она закончила работу с детьми и говорила на прошлой неделе, говорит: о, здравствуйте, видать, она не хотела уходить, она мне начинает говорить, а я же занят. Она, очень говорит. И я думал, хорошо. Но когда она уже, наверное, заметила, что я думал, я уже начинал думать, а чего она не хочет уходить? Она говорит: вы не представляете, как мне хорошо здесь. Она постоянно мне говорит: я хочу второй. Ну, она должна работать 1 смена, а она уже брать 2 смену, чтобы еще остаться в нашем доме. И она мне говорит: вы знаете что? Каждый раз, когда я прихожу в ваш дом, как только что перехожу порог вашего дома и вхожу в вашу квартиру, какой-то, что-то меня окутывает, говорит. Какой-то мир, какой-то покой, какой-то, мне так становится хорошо здесь. Она говорит: я здесь у вас отдыхаю в доме, в нашем доме. Вы знаете, почему так? Потому что в этом доме никогда не был блуд, в этом доме никогда не было плохое слово, в этом доме никогда не было конфликта, в этом доме никогда не было проклинания, в том доме никогда не было нечистые брани использовать. И в этом доме постоянно Слово Божье крутится. В этом доме постоянно либо кассета, либо песни играется, либо проповеди играется, либо христианское телевидение играется, либо что-то постоянно. Мы наполнили атмосферу, мы взяли контроль над атмосферой своей семьи, своего дома. Мой вопрос к вам сегодня: контролируете ли вы, имеете ли вы нужную атмосферу в вашем доме? Вы знаете, что атмосфера разная от каждого дома отличается. Каждая квартира отличается. Допустим, если вы входите, есть одни дома, куда мы приходим с вами, где приятно и легко и уютно. А есть другие, где тебе хочется убежать побыстрее отсюда. Ты приходишь, тебе неприятно, как будто не хочется даже остаться там, не хочется даже продержаться. Потому что, может быть, там были конфликты, или какой-то грех, или то же самое с офисами, или учреждениями государственными и так далее. Потому что атмосфера либо дьявол контролирует, либо Бог контролирует. Братья и сестры, мы должны научиться наполнить атмосферой Богом. Принести Божью атмосферу, принести Божье присутствие во всех местах, где мы бываем. Это исцеляет нас, даже незаметно. Это врачует нашу душу,
даже незаметно. Это даже вращает и исцеляет людей, которые приходят к нам в дом, как вот это логопед, который приходит к нам домой. То есть, почему иногда вы приходите в церковь и вам хочется спать здесь? Потому что здесь отдых, располагает, покой. И если люди спят, я уже принял решение больше не разбудить людей. Пускай отдыхают. Потому что иногда дома у них нет такого условия. И иногда церковь это единственное место. И кто из вас заметил, что каждый раз, когда вы уснули в церкви, это сон всегда сладче, чем дома даже. Потому что здесь это сон под помазанием. И Библия говорит нам, как дети Бога, нам, кому не все равно, Богу не все равно к нам. И ему так хочется, чтобы нам было хорошо. И он дает нам совет, отцовский совет. Как нам быть хорошо все время. Как нам повлиять и изменить атмосферу и быть в положительной атмосфере постоянно. И говорит, все зависит от присутствия Его. И говорит, не спешите уходить от присутствия. И когда я это место Писания читал, братья и сестры, я был в шоке. Потому что я сразу задумался о нашей церкви, что люди постоянно спешат из церкви. Это вам не напоминает о нас? Что мы здесь заканчиваем служение, только что пастор закончил проповедовать, люди уже спешат. А это прямая противоположность того, что Бог сам говорит. Не спешите уходить от присутствия Его. Не спеши уходить. Набери как можно больше. Накопляй как можно больше присутствия Бога. Ну, сооружайся, вы знаете, как это называется? То, что используешь, чтобы ребенку, который воду питается. Который ты можешь взять и гулка, или как называется? Губка, да? Да, это как губка. Давайте будем как губка присутствия Божия. Мы будем питывать как можно больше присутствия Божия. Поэтому, братья и сестры, но вы знаете, что Бог-то вездесущий. Бог не только в церкви здесь есть. Бог с нами есть. Но мы должны уметь практиковать это присутствие. Мы должны уметь находиться побольше в Его присутствии. Заниматься Словом Божьим. Молиться, дисциплинировать себя, чтобы пробиваться побольше и подольше присутствие Божьего в молитве. Дисциплинировать себя, чтобы побольше пребывать присутствие Божьего через Слово Божье. Он говорит, не спеши уходи из Его присутствия. Плюс это, запишите это как бы в ваше расписание дня, графика дня. Графика вашего дня, чтобы провести минимум час присутствия Бога и наполнить вашим домом присутствием Бога. Это может определить, что будет вообще с вашей жизнью. Это определяет, с чем мы сталкиваемся, когда мы выходим из дома. Это несчастье нас постигает или счастье. Но везение или невезение нас постигнет. Это зависит от того, чем мы ходим. Если мы ходим присутствием Божьим, даже если мы приходим в плохое место, наше присутствие Божье, которое мы уже исполнились, оно меняет эту атмосферу, и люди начинают располагаться к нам по-лучшему, потому что мы ходим в присутствие Бога. Hello, присутствие Бога – это место успокоения. Присутствие Бога, там ты можешь отдохнуть. Присутствие Бога – это там, где пребывает сила и величие Бога. Поэтому он говорит, не спешите с такого места уходить. Присутствие Бога – это место, где действует милость Божия. Не спеши оттуда уходить, чтобы ты мог ходить больше милости Его. Не спеши оттуда уходить, чтобы ты мог ходить, и чтобы Его сила могла побольше и больше проявляться в твоей жизни. Не спеши никогда из Его присутствия уходить, потому что присутствие Бога – это место Его благоговения. Это место Его благоволения также. Чтобы ты мог набраться благоволением Его. Чтобы Его милость сопровождала тебя день и ночью. Не спеши уходить.
Браття і сестри, нам з вами надо научиться влюбляться в присутствие Бога. Не обязательно даже иногда маляясь. Но ты можешь просто находиться, представить Иисуса перед собой. Просто обнимая Его. Просто любя Его, просто разговаривая с Ним, просто обсуждая что-то с Ним. Он вездесущий. Вот практиковать присутствие Божие, она намного решит больше проблем, чем мы можем представлять себе. Если мы будем практиковать присутствие Божие, никогда депрессия не сможет иметь место в нашей жизни. Потому что написано в Псалом 15, 11 стих, что присутствие Бога изобилует радости. Присутствие Бога, что изобилует? Радости. В присутствии Божьей изобилие радость. Если мы с вами будем практиковать присутствие Божье, радость будет наше уши постоянно. Мы не можем иметь депрессию. Депрессия не может иметь даже доступ к нам. И это все зависит от присутствия Божьего. Насколько мы можем практиковать присутствие Бога. Насколько мы можем пребываться там. Дисциплинировать себя. А вы знаете, что это тяжело. Потому что суета постоянно давит на нас. Надо туда бежать, надо идти туда, надо идти туда. И мы не проходим перед Богом никакое время. Но практикуйте присутствие Божие. Может быть, перед сном найдите удобное для себя время. Кому-то тяжело с утра найти время молиться. Может быть, час времени тяжело вам с утра найти, или 2 часа времени. Но может быть, вечером вы можете такое время найти. Или может быть, днем. Просто каждый должен решить для себя, какое лучшее время для него. Видели это время и практикуй, и будь присутствие Божьим все это время. Может быть, ты просто поставишь кассету, какую-то христианскую музыку, или проповеди, или что-нибудь. Но чтобы ты мог в это время расслабиться в присутствии Бога и напитаться Словом Божьим. И чтобы это присутствие могло укрепить тебя. Вот это стих еще раз, 3 стих. Не спеши уходить от лица Его. Присутствие, лицо Бога, присутствие Бога, это там, где Его красота приходит на нас. Если мы пребываем в присутствии Бога, друзья, качество Бога, они отпечатаются на нас. Тем больше человек ходит с Богом, тем больше он начинает быть похожим на Бога. Потому что с кем поведешься, от того и наберешь. Аминь. Если вы начнете ходить и больше времени проводить с Богом, или с Библией, или с христианскими литературами, просто молясь и размышляя с Богом, тем больше вы начинаете обнаружить, что я уже не могу ненавидеть людей. Я уже не могу раздражаться. Я уже не могу гневаться. Я уже не могу, что еще люди делают. Я уже не могу обмануть. Я уже не могу делать такие вещи. Потому что вот присутствие Бога, я набираю все положительное от Него. Я набираю, потому что у Бога только положительное. И когда мы проводим время с Ним, все это остается с нами. Я вам расскажу, насколько сильно присутствие Бога. Кто из вас знает, что произошло с Адамом и Евой, когда они согрешили? Так, они стали нагими, практически. Когда они обнаружили, что они согрешили, они обнаружили, что они нагими, да? Вы знаете, почему они наги были? До того тоже были нагими. У них не было одежды, но настолько сильно присутствие Бога. Дело в том, что написано, что слава Бога, присутствие Бога покрывало их. Это не одежда, не материальные вещи, присутствие Бога. Они ходили перед Богом все время. И из-за того, что они ходили перед Богом, присутствие Бога настолько покрывало и густое присутствие, что даже нельзя было заметить изъян. Нельзя было заметить наготу. Нельзя было заметить, что они наги, потому что Бог, Его присутствие покрывает всякие изъяны. Его присутствие изгладывает всякие несовершенства, всякие негативные вещи из твоей жизни. Тем больше люди присутствуют в присутствии Божьем, тем больше Бог покрывает и убирает все минусы,
убирает все негативные вещи и покрывает его качествами положительными. И как только что Адам и Ева согрешили, они вот только что сделали, пошли с дьяволом, пообщались и согрешились, тут же, как тут, присутствие Божие отошло. Это показывает нам, насколько это сильно. Присутствие Божие отошло, и тут они начали бить ногами. То же самое с нами. Кто из вас замечает, что когда вы делаете что-то плохое, совесть, что-то мучает, что-то внутри, все беспокоит. Вот то же самое. Когда мы близки с Богом, Его присутствие дает нам покой. Оно изглаживает все наши отрицательные стороны. Мы похожи на Него. Мы начинаем любить всех людей. Мы начинаем быть добрые. Мы начинаем быть теплые. Теплота Бога идет к людям через нас. Но когда мы начинаем в другую противоположную сторону идти, когда мы начинаем чем-то заниматься, которое Богу не угодно, тут же все наши изъяны, все наши несовершенства, все наши отрицательные качества выявляются наружу. Вот почему Бог говорит, не спеши уходить от присутствия Его. Потому что присутствие Его, Он тебя одевает славою. Присутствие Его, Он тебя усовершенствует. В Его присутствии Он тебя поднимает выше. Ты становишься лучше, как человек. Достоинство Бога приходит к тебе. У тебя характер становится схожий на характер Иисуса. Потому что Его присутствие, оно меняет тебя, делает тебя добрее. Чтобы любить людей больше. Чтобы быть милосерднее больше. Чтобы быть сострадательнее больше. Это здорово. И говорит, не спеши уходить из Его присутствия. Потому что если ты уходишь из присутствия Бога, ты уходишь делать противоположное. И не упорствуй и в удом деле. Видите, худое дело сразу. Либо ты в присутствии Божьем насыщаешься благое дело, либо ты уходишь от Бога подальше и похуже дела начинаешь делать. Ты начинаешь более худо начинает приходить в твою жизнь. Больше плохое дело начинает приходить. Поэтому каждый из нас должен делать это просто дело чести. Быть присутствием Божьим от тебя каждую неделю. В церковь ходить каждую неделю от тебя. На ночную молитву, может, вы можете ходить. Разные служения у нас есть каждый день. Тем больше ты присутствуешь в присутствии Божьем. Тем больше ты общаешься с Богом или в компании народа Божьего. Тем больше присутствие Бога ты можешь нести, тем больше добра ты можешь нести, тем легче тебе станет противостоять всем этим злам этого мира. А в этом мире, о Боже мой, сколько зла, слишком много. И только человек, который наполнен Богом, может противостоять им. Слишком много отрицательной энергии. Что такое присутствие Божье? Можно сказать, это положительная энергия. Поэтому, когда мы приходим сюда в церковь, больные исцеляются. Не потому, что пастор Сандей такой, а потому, что Бог приходит. Он приходит не физически так, плоти, он приходит в своем присутствии. Что такое присутствие Бога? Это Дух Святой. Дух Святой, который мы не видим, но Он Дух, Он как ветер. Он приходит, Он здесь есть. Хотя вроде мы не чувствуем ничего особенного, но вот Он здесь. И поэтому твои болезни начинают уходить. Или человек, который пропитан Богом, когда он молится вот так, это Дух Божий начинает выходить из него. Это энергия, положительная энергия. И вы знаете, братья и сестры, нам надо больше людей, которые наполнены положительными энергиями. Чтобы наполнить наше общество, чтобы изменить Киев, чтобы изменить Украину, надо побольше людей, которые вот наполнены Богом, которые пребывают в присутствии Бога, которые наполняют сами себе Словом Божьим, которые наполняют себя молитвою. Я слышал, что показали по телевизору недавно передачу такую, как молитва влияет на воду. Кто-нибудь видел? Вот, иди расскажи. Очень хороший пример. Ученые обнаружили, что если взять простую воду в две разные колбочки, над одной провели эксперимент подобного плана. Проклинали ее, говорили самые негативные вещи, говорили гадости. Над другой колбочкой другая аудитория.
говорила все хорошее. Слова типа любви, радости, даже не молитвы сначала, а провели просто негативные слова и позитивные слова. Но мы, как верующие, уже понимаем, что можно молиться, а можно проклинать, да? То есть, и вот потом под микроскопом, который 20 тысяч раз увеличивал, сфотографировали то, что микроскоп показал. Молекулярная структура той воды, которую проклинали, оказалось вообще там что-то вот такое мутное, какие-то вот такие вот, ужасная картина. А молекулярная структура той воды, которую благословляли, нашим языком говоря, просто хорошие вещи говорили. Знаете, такая снежиночка, красавица. Я в интернете даже нашел эти фотографии, просто вот, уникально красивая картинка. Мало того, потом посадили одну аудиторию, напротив другой колбочки воды, да? И сказали, ничего не говорите, просто посылайте негативные мысли. Про себя проклинайте, про себя что-то грязное говорите. А другая аудитория сидела, и им сказали, посылайте в мыслях что-то положительное. Посылайте свою любовь на эту воду. Аналогично, молекулярная структура воды, которую посылали грязные мысли, ужасная, что-то вот такое вот. А ту воду, которую посылали положительные мысли, молекулы выстраиваются в уникально красивую структуру. И они подводят все к тому, ученые, что существует энергоинформационная среда, вот которую мы называем духовная атмосфера. И они говорят о том, что любая наша мысль влияет на энергоинформационное поле Земли, в котором ходят все остальные люди. Мало того, энергия наших мыслей, или энергетика, как они говорят, впитывается не только в воду, но и в материал, во все, что окружает. Вот в нашей квартире. Вот почему, я думаю, вот сейчас пастор вот так говорит, что нужно наполнять положительной энергией квартиру. Ученые доказали, что все вещи впитывают или что-то положительное, или что-то отрицательное. Поэтому, когда мы попадаем в дом, мы чувствуем эту энергию. Они говорят, это энергетика. Мы называем это энергия Духа Святого. Слушайте, это ученые доказали как факт, что есть энергетика Духа Святого. Мало того, когда они говорят, когда верующие молятся, они потом проверяют свойства воды и говорят, кристально чистая вода. Представляете? Вы представляете, да? Поэтому я, допустим, в нашем доме или в моем офисе не разрешаю никому говорить отрицательные слова. Я даже написал книгу об этом, кто знает. Жизнь и смерть во власти языка. То есть, либо вы говорите, вы высвобождаете смерть, либо вы высвобождаете жизнь. Одно, посередине нету. И когда мы молимся, и когда мы приходим сюда, эта жизнь наполняет это место. Энергия положительная, она выстраивает все, исправляет все. Вот почему мы молимся перед едой. Вот почему мы молимся перед пищей, приема пищи. Потому что молитва освещает. Молитва, она исправляет, ощущает. Написано в Библии, что молитвою пищи любая освещается. Поэтому мы и молимся. И не только пища освещается, атмосфера освещается, дом освещается, офис освещается, бизнес освещается. Вот почему нам надо максимально практиковать быть присутствие Бога. Это так потрясающе, это так нужно нам всем с вами, чтобы мы считали Слово Божье. Даже если мы только будем кассету включать, проповеди включать, пускай звучит в нашем доме, вся атмосфера ощущается. Ты тогда сможешь прийти к себе домой и отдохнуть. Или в офис, и ты наполняешься энергией доброй, как здесь в церкви. Поэтому Бог говорит нам, бережите присутствие мое. Не спешите уходить с моего присутствия. Любите мое присутствие. Любите, влюбляйтесь и практикуйте Божье. Подольше пребывайте там. Потому что тем больше вы бываете в присутствии Божьей, оздоровляются ваши клетки, организмы. Энергия Божья восстанавливает все. Это здорово, что мы нашли Бога, что Бог нашел нас. Это так потрясающе. Ты это добавить? Еще очень важно, там информацию передали про телевизор. Просто включили телевизор с фильмами, там, где есть кровь, убийства, порнография, насилие. И также посмотрели, что происходит с молекулярной структурой воды, которую просто поставили специально перед телевизором.
И уникально, что обнаружили, что некоторые молекулы воды, H2O, превращаются в D2O. Это дейтерий, это мертвая вода. Тяжелая вода или мертвая вода. И говорят, что если человек смотрит даже фильмы, там, где просто играют актеры, то есть вроде бы это не настоящее, просто играют, у него в организме образовывается из молекул воды молекулы мертвой воды, которые обнаружены учеными вокруг всех раковых опухолей, вокруг всех клеток, которые болеют. Там есть молекулы мертвой воды. То есть от мертвой воды болезни приходят. После того, как мы с супругой посмотрели эту передачу, вообще телевидение, вот любая грязь, даже если это актеры, все, мы говорим, мы не будем это смотреть. Еще одно, что ученые, где ученые уже подтверждают свою Библию. Все это есть в Библии. Слава Богу, что ученые уже доходят через науку. Но мы это все имеем в Библии. Послушайте сюда, братья и сестры. Всякий раз, когда у вас мысли зависти, блуда, плод вроде бы ваши удовлетворяется в это время. Но всякие греховные мысли, когда приходит, Библия говорит, что возмездие за грех это что? Смерть. И теперь представьте себе, что ученые Америки и Японии говорили, что всякий раз, когда человек грешит или держит какой-то месть, или обида, или любой грех, измена или обман, или что какой-то молекулы, какие-то клетки мозгу умирает. Всякий раз. Вот эти отрицательные мысли, эти греховные вещи, они умерщвляют, убивают, а что-то умирает в вас. Короче, всякий раз, когда мы с вами грешим, что-то умирает в нас. Вот почему раньше люди жили по 120 лет, по 500 лет и так далее. Но потому что грех Божий, мы не можем жить так долго. Что-то умирает в человеке, когда он отрицательные такие вещи вынасливает. Поэтому работайте над собой. Работайте над собой. Работайте над собой. Питайтесь Словом Божьим. Покупайте христианские литературы. Покупайте христианские кассеты. Аудио, видео, проповеди. И наполняйте свою жизнь положительными вещами. Пускай здравие вернется к вам. Пускай крепость Божья вернется. Пускай присутствие Божье вернет все, что дьявол уже разрушил в нашей жизни. Пускай здравие и умственная, духовная энергия возродится еще раз. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Давайте мы помолимся. Господи, в имя Иисуса, благослови Твой народ. Я благословляю всех детей Твоих сегодня. Господь, простри Твою руку на них. Укрепи их немощи. Ободри их. Наполни своей жизнью. И, Господи, я так прошу Тебя, помоги нам изменить Украину, о Боже. Это серость в лице нашего народа. Это депрессия, эти боли. О, Господи, используй нас, чтобы когда мы будем ходить по метро, по транспорту, по улицам, чтобы мы могли сказать добрые слова, чтобы мы могли нести свет и жизнь всем окружающим нас. Господи, помоги нам, чтобы мы могли распространять присутствие Твое всем людям, чтобы всем стало хорошо, благодаря тому, что они с нами сталкиваются. Помоги, Господи, соверши это дело во славу Твою. Используй нас. Именем Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Аминь. Дайте Богу славу.